Наверное, в первую очередь надо благодарить футболистов. Почему? Потому что по содержанию игры, как с одной стороны, так и с другой, очень хороший такой атакующий футбол был агрессивный. Поэтому, в общем-то, знаете, для зрителей, наверное, это очень хорошо. Для тренерского штаба, конечно, тяжеловато. Ну и в плане нашей команды, то здесь, в общем-то, что можно сказать? То, что мы создали проблемы. Мы в начале тайма себе, в общем-то, сделали на ровном месте пенальти. Вот. Потом вытащили игру, довольно-таки неплохо выходили в контратакующее действие. При, на последней минуте первого тайма можно было бы, в общем-то, ставить точку, но, к сожалению, опять же, не распорядились голевым моментом, не забили. Ну и второй тайм, в общем-то, то, что мы ожидали, хозяева очень агрессивно начнут. Вот. Но, знаете, одно ожидать, а одно делать на футбольном поле. Поэтому, в общем-то, те ошибки, которые мы допустили при обороне, это игра на втором этаже, в воздухе игра головой, ну, будем, в общем-то, стараться исправлять эти ошибки. Жалко просто, знаете, команда молода у нас, поэтому такие матчи, они положительные, я имею в виду, в плане результата, они дают хорошие эмоции. Но сегодня они, к сожалению, у нас отрицательны. Но знаете, все равно я очень благодарен своим футболистам. То, что мы планировали в матче, у нас очень неплохо получалось, за исключением, наверное, именно результата матча. 20, 22. У нас, в общем-то, команда она вторая по молодости. У нас 22 и 4 в возраст нашей команды. Моложе нас только Скала стрельба. Да нет, ну я бы вам так не сказал. Во-первых, давайте посмотрим, мы в общем-то за, получилось, э, э, сколько, э, 12 дней мы провели довольно такие интенсивные три игры. Это Кубок с Мариуполем, где опять же мы... При подавляющем преимуществе игровом нашем, при создании очень большого количества голевых моментов, мы, в общем-то, не достигли положительного результата. Психологически очень на нас это повлияло. Плюс опять мы говорим с Тернополем. У нас прекрасная игра первый тайм, у нас очень хорошие возможности для забития второго мяча были. Мы это не реализовали и в конце, в общем-то, получили пенальти. Знаете, это очень сильно психологически действует на футболистов. И сегодня мы эмоции очень хорошие получили, когда забили первый, когда второй, потом мы могли третий забить. Но и второй тайм, опять же говорю, это говорит о чем? О опыте команды, о, в общем-то, держании духа такого футбольного, чтобы постараться, в общем-то, не дать тех фрагментов игры, которые мы позволили, в общем-то, создать преимущество на фланге и передача. Вот над чем нам надо работать. Поэтому в этом плане мы, я вам скажу, не физически мы устали, мы просто психологически чуть-чуть надломились. Но тем не менее, концовку 15-20 минут у нас полнейшее преимущество было в контроле мяча. Да, может где-то остроты не хватало, в силу, опять же говорю, той физической усталости, ну и, наверное, все-таки больше я буду относить это к психологической усталости.